Розочки уже подвязаны. Аккуратненько собрано все. Каждый кустик получил свое внимание. Вот покрупнее экземплярчик. Этот большой суки, вон куда его ветки идут, очень высоко. На арку на новую завели. Все привязано. Направление задано для роста. Вот на арочку. Скажи, что в основном все розы плетистые, им предпочтение отдаем. Потому что они более пышные, более все лето цветут. В основном плетистые. Здесь тоже розочки. Да, много плетистых роз. Малыши. Это тоже они же плетистые. В прошлом году высохли осенью. Видишь, как хорошо перезимовали. То есть в осень можно высаживать розы даже лучше, потому что тогда им можно разрешить цвести в этом году. А если высадить их весной, то цвести для того, чтобы куст хорошо развился, давать нельзя в этом году. А если осенняя посадка, то можно цвести давать. Ежевика. Взрослые кусты. Этот куст взрослый. Тебя слышно? Можешь говорить. Я говорю, жимолость уже начинает цвести, уже шмели летают. Опыляют. Жимолость опыляет только шмели. Из-за того, что она так рано цветет, еще других летающих насекомых почти нет. И ей нужно опыление шмелями. Вот это все ряд жимолость кусты я показываю. Вверх туда они идут. Вот тут большой не в счет, это не жимолость. И вот это вот снова оно пошло.
А вот здесь вчера голубику высадили, молоденькую. Мам, расскажи, как она высаживается. Делается, у нее корневая система небольшая, где-то в районе 40 сантиметров. Лучше яму делать не вглубь, а в ширину побольше. И грунт, если не кислый, то нужно обязательно сделать для нее кислый грунт. Я, например, покупаю все равно торф, добавляю песок. Песок у нас, песок, земля, поэтому песок не надо добавлять. Если у кого чернозем, надо песок добавлять. Торф перемешивается с песком, или я со своей землей. Перемешала в яму, высадила их и замульчировала. Это подстилка из хвойного леса. Ну, слоем 5-10 сантиметров необходимо. Потом, когда она вырастет побольше, каждый год нужно добавлять 5-10 сантиметров новой подстилки сверху в мульчировании. Так. Этим кустикам 3 года, то есть на некоторых есть цветки. Вообще голубика начинает цвести с 3 лет. Угу.